Ну что, ребят, всем привет, с вами снова Хэдди, и мы потихоньку продолжаем прогуливаться с вами по пустошам Содружества. А именно, потихоньку проходить Fallout 4. Ну что, насколько я помню, мы в прошлой серии достигли некого... Ковенант. Welcome to Covenant! Добро пожаловать в Ковенант. Ну, на самом деле, он называется Альянс. Поэтому, собственно, давайте посмотрим, что же у нас тут такое. К тому же, мы выполнили какое-то задание, то есть обыскать им это место. Разведать, что тут есть. Так, я сразу вижу то, что есть мастерская, есть то, что можно стырить. Масленка! Оп. И ее не стало. Слушай, у них тут такие эти домики неплохие сделанные, а. А, войти нельзя, да? Caravan came a few days back. Patrol man Stockton. You saw him, right? I already told you. I don't recollect. We get a lot of traffic. Ну, кстати говоря, насчет того, то, что кто-то говорил мне, что я опять прокачал харизму. Ребят, ну, блин, харизма нам нужна, как бы, для разговоров, потому что я думаю, да, можно будет фанатика сделать и тому подобное, потому что я хочу некоторые модификации оружия. Но, черт возьми, я хочу вот эту вещь, запугивание, которое позволяет нам сначала усмирить противника, затем заставить его атаковать наших врагов, и под конец мы сможем им командовать. Правда, для этого нужен 50 уровень. Вообще жестоко. То же самое можно будет сделать и с говорящим пустошью. То есть я хочу именно пойти по управлению людьми. Конечно, будет какое-то оружие, но... Честно, Бен. I want to help, mister, but I really don't recollect. Mark my words. I'll get to the bottom of this. From around here? God, I hope not. Had enough of these hicks. Мимоходом вообще-то. No, I'm just passing through. My advice is pass through sooner than later. You know anything about Stockton's caravan? Караван? A caravan? What are you talking about? I signed on with old man Stockton to find his lost caravan. What's left of it is just outside of town. The last stop was here, so I've been trying to put together the story. But I keep getting the runaround. Got a proposal for you. Help me find Stockton's people, and we split the reward. At least one survivor walked out of that massacre. And I intend to make good on the contract. Ну-ка, крышка вперед. If I help Харизма. I want something up front. If I have your word, you'll help. Харизма. 50 caps now. That's above and beyond the deal. А уцелевшие? Who are we looking for? The big one is Stockton's daughter, Amelia. I didn't find any bodies of the feminine persuasion, so there's hope. If we find her, Stockton's offering a heap of caps. Окей, я согласен. Sounds fair. I'm in. Here's all I got on the caravan. I don't got proof, but Covenant's involved somehow. Как-то замешан Альянс. Around, but let me know if you find anything. Идет. О, денежки дали. Человеческий фактор. Начато задание. Расспросить Дэна о синтах. Ну почему мы все пытаемся про синтов узнать? Синты же хорошие люди. Ну, как сказать, люди. В общем, они хорошие. Раз. Hey, Dan. This whole place has got me on edge. I hope you found something on. Блин, прикольно курит этим, как его, щекой. People here are real sensitive about synths. What is a synth? You must be new around here. Synths are synthetic people made by the Institute. Real advanced machines. Might as well be human, because no one can tell the difference between them and us. Everyone in the Commonwealth is afraid of synths. Прикольно, потому что сигарета так освещает лицо. But come to mention it, I've been here a long while, and nobody's even breathed a word about them. That is odd. А зацепки? Do you have any other leads? No. If Covenant doesn't pan out, then I don't know where to start. I'll cross that road if I have to. So, what's the Institute? Ask three different people, you get three different answers to that. Wildly different. Most people believe the Institute's behind every manner of ill in the Commonwealth. Sister disappears, or you lose your Brahmin. The Institute. Settlement murdered in the middle of the night. The Institute. But I've never met a single person that has proof about any of that. But there's no denying synths are real enough.
So the Institute's infiltrating us, and I doubt they're doing that for our own good. А насчет доказательств сопричастности Альянса? Do you have any proof Covenant is involved with the caravan? I got one thing. They deny up and down that Stockton's men ever came here. But they most certainly did. There's no reason to bald-faced lie to me if they're not hiding something. I'll keep poking around. Ну, давай. We'll talk later. Поговорим? Попозже. Эй, робот, ты же ведь мне не солжешь? Hey, Deezer. 93% of all visitors prefer Deezer's lemonade. Ладно, возьмем лимонад. Would you like some free lemonade? Бесплатный лимонад? Странно звучит. I'm looking into a lost caravan. Can you help? You know what would be great for a lost caravan? Deezer's lemonade! Voted best beverage in Covenant 3 years straight! Да, что в лимонаде? What's in the lemonade? Deezer's lemonade is made of goodness. Four special ingredients from sunny, non-irradiated environments, all in one cold glass. Try it and enjoy, or take advantage of the money-back guarantee. Он бесплатный. I'll take some. Limit one per customer per day. Ты скотина. Не дает лимонад. А что за лимонад? Ну-ка. Так, он, наверное, с полезным. С пожаренным мясом. Так, лимонад. Восстанавливает хиты. Это я ему не особо верю. Добрый день. Ключ от дома Альянса. Причем еще две штуки. Патроны украли. Крышки. 50 штук целых. А чем, интересно, эти ключи отличаются? Джейкоб спит в кровати с поселенцем, окей. Ну, у нас у всех свои вкусы. Общественный терминал. Добро пожаловать в Робко. Добро пожаловать. Так, Альянс готов предоставить вам все необходимое, независимо от того, нуждаетесь вы в краткосрочном отдыхе или планируете остановиться у нас надолго. Удачное расположение в центре Содружества обеспечит легкий доступ к лучшим и самым безопасным торговым путям в регионе. В наших общежитиях вас ждут просторные и благоустроенные комнаты. А наш дружелюбный мистер-помощник даже предложит вам бесплатный лимонад. Для больших караванов предусмотрены дополнительные спальные мешки, которые выдаются по запросу. Просто обратитесь к мистеру Фицджеральду. Ага. Надо обратиться к этому мистеру Фицджеральду. На что за тест-сейф? Много вопросов о тесте сейф. Что это такое, почему он необходим? Ваша безопасность, как и наша, наш главный приоритет. И тест сейф позволяет нам ее обеспечить. Тест был разработан величайшими умами Старого Мира для получения подробного психологического портрета участников. Провалить тест можно по самым разным причинам. Антисоциальные наклонности, грубость и психологическое нарушение – лишь некоторые из них. В большинстве случаев не будет никаких проблем, если мы откроем доступ таким людям. Но мы проявляем чрезмерную осторожность, чтобы удостовериться – что только добропорядочные люди, как вы, могут наслаждаться преимуществами. Видимо, могут наслаждаться преимуществами, да? А, Альянса. Помните, мы делаем все ради вашей безопасности. История Альянса читать мне как-то не особо хочется. У нас есть. Новая круглая ваза цветы. Нас постоянно обнаруживают. Иксы, кофейник. Желательная резинка. Робот. Явно он что-то знает. И он нас видит. Пластиковая миска, пепельница.
Так, хочу засейвиться все-таки и попробовать вот это все сферить. Ну, еще и крышки. И крышки никогда не помешают. А, у нас слишком много вещей. Что за черт? Надо что-то выкинуть. Все-таки наш дробовик с этим, со штыком. Наш пистолетик. Убер пистолетик, блин, нафиг мне мины. Блин, она ведь нисколько не видит. Пафаут. Пафаут даже не зажрешь, винты тоже не зажрешь. Ах, придется, значит, харчи поедать. Так, кто у нас живет тут? Добрый день. Welcome. Мистер Фитцджеральд. We don't tolerate violence or vulgarity. Steer clear of those, and we'll get along just fine. А, давай побеседуем, наверное. Rarely happens, though. Наручники. Папка. Слушай, да ты явно что-то скрываешь, а? This cell means business. Суровая камера, да конечно. Какая-то грязь на полу валяется. А, он на супехах спать, да? Окей. Пускай идет спать. Вентилятор. Привет, Бритвозлак. Кофейник. У нас тут, оп, масленка. Что у нас там было? Ключ? А, от офиса... А, блин, даже мне надо было украсть. Там на радио, машинка, сигареты, да лента. Может, машинку украсть? Черт, мы и так перегружены. Нет. Очень сложный терминал. А мы можем взламывать, по-моему, только сложный пока что, да? А, даже средние терминалы. Упс. А, сучень, не то нашел. Так, следующий у нас будет... Следующий у нас будет сложные терминалы, и потом уже очень сложные. Увы, но нет. Так, надо что-нибудь выкинуть. Или бафаутом опять же упороться. Лимонад. Квантовая кола. Нехил так лечит, 400. Мясо дует, не мясо от таракана, блин. Психа, аж 13 штук. Быстрое приготовление. Радиоактивная кровь. С гули, помните, забрали. Ребра Яогая. Плюс один, блин. Стейк из когтя смерти, стейк из брамина. Долзбой, кстати говоря. Аккумуляторы, которые ничего не весят. Тыква. Ладно, зажрём. Нам надо просто-напросто сбрасывать вес. Я говорю не про наш вес. Шашлыки, ядер кола по одной штуке весит. Так, что у нас еще? Яйцо болотника. Может тоже зажрать. Так, антирадин у нас сколько? Целых 8 штук. Значит, впарываем мы его. Зонтики, книжная полка. Так, для пробирок. Очень сложный взломок. Really да. Это плохо. А, там у нас люди. Hello, stranger. Have you got anything that ails you? I'll fix you up for a fee. What's new, Doc? If you want rumors, then Penny's the girl for you.
I like to stick to fixing people. Что у него с рукой было там? Hear anything, Doc? If you want rumors, then Penny's the girl for you. Penny. Ну ладно. Обмен. Actually, I need some. Let's see what I can. Sure. И под не прогрузился, и же мы с ней не можем торговать. Ну ладно. Что у нас такая? Поселение? Sure. All of us should be thankful for being here. Так, и пройти внутрь я все равно не могу, а там у нас... А, больше никого не осталось. Хм. Интересно, интересно, интересно. О, слушайте, кошка. А, откуда здесь живая немутировавшая кошка? Кто-нибудь это знает? Да-да-да, конечно. Пенни Фиджеральд. Кто не должен знать то, что у нас был пароль? Так, что у тебя есть? Ух ты, подружки. Сейф. Блин, почему за то, что мы обкрадываем их, нам ничего не дают? Далее. По крайней мере, если они начнут какую-то бучу, они будут без патронов. Это Хантли. Карта комплекса. Что за комплекс? Блин. Благо застоялся, а. Так, да. Разная карта комплекса. А, посмотрите, я ее не могу, да? Вы не можете выбрать этот предмет, очень круто. На задний двор, да. Мисс Фиджеральд. Excuse me. Проснитесь, пожалуйста. Да вы молодая, я смотрю. Enjoy your stay. Enjoy your stay. Дэйвен хочет спать, поэтому говоришь одну и ту же фразу, да? Enjoy your stay. И тебя глючит. Она ложится как старуха. Ладно, тогда я у тебя стырю будильник. Hi. Привет. И такие сразу просыпаются все. Oh, I heard about you. You're the stranger. I make things. Things for the store. Oh, I'm Talia. It's so nice to meet you. Это странное. What do you make? I make medical supplies. Oh, and guns. А, and scopes. Ну, окей. And other things. Короче, лишь на наркоте, да? Sale at Penny's store. You're gonna like it here. Everyone in Covenant is so friendly and really wants to help. Too bad the rest of the Commonwealth isn't that way. I know. Wouldn't it be great if everyone looked out for each other? Feel free to use my tools. And if you need anything, just let me know. Окей, там только не ложись. Talia. You got anything that ails you? Isn't Covenant just the best? Не, она реально на этом какого. На наркоте сидит. Do you have time for some questions? If it'll help, sure. Do you know anything about Stockton's caravan? No, sorry, they never came here. Слишком быстро ответила. Everyone around here is acting suspicious. What are they hiding? Hiding? Why would you think that? We're just real friendly and busy. I gotta go. If you're hurting, just tell the doctor. You should pay a visit. Что с происходит? Док, ты мне нафиг не нужна. Talia. Oh, you're back. Isn't Covenant just the best? Бла-бла-бла, замолкни. It's really great here. Oh, I'm so glad you like it here. Have a good day. Слушай, я бы хотел вообще поторговать бы с тобой, наверное, нет? Ладно. Я пошел отсюда. Вы какие-то все долбанутые. Алиманты ваш я пить не стану. Я
Я боюсь это делать. Закрываем дверь, чтобы нас никто не увидел. И мы можем использовать пароль. Личные дела персонала. Фиджеральд Хентлес. Так, ну ладно, начнем с самого начала. Фиджеральд. Оснований для беспокойства нет. Примечания. Мистер Фиджеральд относится к нашей миссии столь же серьезно, как и я. Жаль только, свою жену он не в силах контролировать. Пенни Фиджеральд. Основа для беспокойства говорила о синтах, как о нежелательных элементах. Сорос Эмбель. Постоянно негативно отзывается о других членах персонала. Персонала? И других местах Содружества, особенно Diamond City. Строгий выговор за предупреждение одного торговца по поводу института и его методов. Примечание. Миссис Фиджеральд очень эффективно выполняет свою задачу. Но если бы не это, пришлось бы просить о ее переводе в комплекс. Однако она замужем за мистером Фиджеральдом, а значит ее... Постоянное присутствие здесь необходимо. Ничего не остается, кроме как чаще уверять ее в важности нашей миссии. Порой мне кажется, что управление магазином и волнует больше, чем наши цели. Хантли. Три отдельных случая хранения контрабанды, общее проявление антисоциальных наклонностей, вызывает дискомфорт у посетителей. Хантли в Альянсе новенький. И учитывая прошлое, крайне нежелательно, чтобы он нервничал. Будем надеяться, со временем он сможет почувствовать себя в безопасности в нашей общине. Однако, если он и дальше будет вызывать дискомфорт, у посетителей его придется перевести. Есть и плюсы, я очень жду сделать его идеальной кандидатурой для передачи сообщений. Комплекс. Даже если в городе есть торговцы, его отсутствие мало кто замечает. Так, посетитель отмечает ее нервность и дерганность. Но это да, она будто бы словно на наркоте сидит. Виталия, по-моему, зовут. Она очень сострадательный человек. Вероятно, это может вызвать проблемы. Примечание. После нашего с ней разговора мисс Монтговерн исправилась. Часть наших обязанностей вести себя естественно. Порой она может в этом перестараться. Надеюсь, она действительно справляется, а не только делает вид. Даже если так, для нашей цели она незаменима. Монтгомери П. Оснований нет для беспокойства. У меня нет серьезных причин для беспокойства по поводу доктора Монтгомери. По ее виду даже не скажешь, через что ей пришлось пройти. Единственный неприятный момент, она держится особняком и до сих пор не влилась в общину. Но предполагаю, ее в принципе не устраивает перевод сюда, и она была... она бы предпочла работать над основной задачей. Но до ее прибытия посетители жаловались на отсутствие медицинских услуг. Хотя бы один врач нам здесь необходим. И, к сожалению, для нее, по темпераметру, она единственный подходящий кандидат. И Свансон. Свансон держится особняком. Он работает непосредственно на комплекс и занимается проведением теста. Я понятия не имею, кем он был раньше и чем ему помочь. Он полностью отделился от общины. Может быть, это особенность его характера, или он просто выполняет приказ. Сказать сложно. А что он настаивает? О рыбалке, черновик. Так, мистер Хантли 5 раз отменил поход в комплекс из-за рыбака, имени неизвестно, который обосновался у пруда Мистик Пайнс. Мистер Хантли сообщает, что его новое любимое рыбное место находится непосредственно над входом в комплекс. Отряд по поиску Стоктон. Чуть было не заметили посторонние. Рекомендую. А дальше вот неизвестно, что он рекомендует. У них тут заговор, черт возьми. Аля, все дружно проснулись, да? Так, сколько у нас часов времени? Ждать мы что-то видеть не можем. Ладно, присядем. Конечно, броня у нас выглядит убого. Так, 4 утра. Давайте, наверное, подождем до 9. Я просто хочу походить по их магазину. О, дождик начал капать. Sorry,
I'm so busy. Я хочу торговать с тобой, моя дорогая. Oh, you're back. Isn't Covenant just the best? This place doesn't hold a candle to Diamond City. Oh. Well, I hope you enjoy your stay anyway. Enjoy. Как-то странно. They're hiding something. I'm sure of it. Не, явно что-то скрывается. Enjoy your stay. I hope Swanson didn't give you too hard a time at the gate. If you ask me, вы все такие мокрые. Take this job too seriously. But welcome. Everyone around here calls me Mrs. Fitzgerald, but you, cutie, can call me Penny. What do you do around here? A bit of everything. I try to leave some things for the menfolk to do, you know, so they feel in charge. You here to shop? I'll make sure to give you a good price. Ну, давай посмотрим, что тебя есть. Я думаю, палиться перед ней не стоит. Эти кто? Так, ладно. Безмолвная бита. А, валик. Импульсная граната. Ни хрена себе. Импульсная мина. Клинок революционера. Ух ты, какая шпага. Короткий боевой дробовик. Осколочная. Охранный пруд. По заслугам. Шанс ошеломить цель при ударе. А, при удачной атаке. Боевой дробовик такой. Рассеянный лазерный карабин. Лазерный, короче говоря, дробовик. Ты укреплю... А, это снайперский карабин, который у нас есть. Так, а что мы тебе вообще можем отдать? На, слушай, держи осколочные мины, а. Я даже не знаю, что тебе еще такого отдать. Потому что патроны мы пользуемся всеми. Блин, может быть, это, конечно, все отдать тебе. Датный ресивер, глокостол, на, собирай эти. Патроны. Патроны тебе все-таки не отдам. Так, что у тебя есть, собственно, кожаная броня? Кожаная броня. Парик. Противогаз маска. Шлем разрушителя. Плюс один к харизме и интеллекту. Хо-хо-хо, прикольно. А-ля такая боевая броня, что ли, получается? Помощь. Ну, я думаю, в помощи у нас интересного ничего не будет. Ладно. Собственно... Сделка. Кот, ты что, за мной следишь? Я всех сейчас подозреваю тут. Ладно, у меня есть новости. Hey, Dan, you find out anything about the caravan? So, а, ну а насчет... Ask three different people. Это мы уже говорили. They took the survivors to a compound. Then we're in business. I'll meet you there, and we'll rescue ourselves some caravan hands. We get along just swell with passersby. Like I always say, give someone a free meal, safe place to bunk up, and some civility, and they'll be all P's and Q's in no time. Так, что у нас за оружие есть? Так, это наш пулеметик, наша лазерная винтовка, наш пистолетик. А, вот наш дробовик. Ладно, возьмем пока что винтовочку нашу. А ты кто такой? Hey, stranger. It's no secret you've been poking around. Not very neighborly of you, if you ask me. I know you think you're doing the right thing. Just don't make any rash decisions you'll regret. Прикинуться штаны шлангом. What rash decisions are you talking about? Maybe your next destination doesn't appreciate trespassers. Just come out and say what you mean. Maybe you heard a rumor about Stockton's caravan and a certain compound. So, hypothetically, let's say there's something to that. We wouldn't do anything unless we had good reasons. The best. Tell you what, you just stop this investigation. 100 крышек? Всего-то? 100 caps. And then you'd be welcome back here as our friend anytime. How can you justify killing a caravan? It isn't as simple as all that. Hasn't our community been good to you and others passing through? So all I'm asking is you have a little faith in us. Ты знаешь, я
первую пулю пущу тебе в голову. You can keep your caps. Please, just leave well enough alone. There's more going on than you realize. Ну-ну. И мы посмотрим, где она закончится. Been a long time. Так. Куда нам тогда идти, получается? Формация. Найти комплекс Альянса. Ага, это нам туда вот идти, по прямой, да? Так, нам войти это... Блин, опять обходить озеро, черт. Мы все шли еще, обходили его. О, честный Дэн. Дэн, ты решил там вплавь, что-то перейти? Че, серьезно, что ли? Дэн, ты в порядке? Он плывет туда. Причем еще, судя по тому, что у него хиты отнимаются, ему не очень хорошо при этом. Ну-ка, водичка. Не, зато тут и есть болотники. Ну, знаете, я вас не трогаю, вы меня не трогаете, да? Понимаем, мы поняли друг друга. Да? Вроде как да. Так, ну что, посмотрим, что же такое за комплекс. На самом деле, я иду туда просто ради интереса. Не, ну конечно, да, еще ради, видите, какого, крышек немного. И опыта, большей частью. Ух ты. Перцы от холодильника. Так, ну уж явно не из каких-то добрых целей. Рыбак. Да. А вы тут, наверное, долго сидите, слушайте. Вы даже совсем не двигаетесь, смотрю. Шумишка. Свечи. Завершие цветы. Кто-то явно вас знал. А вот он, рыбак. Ты кто таков? Давай побазарим, рыбак. Эй, слышь? Я вообще-то... Я сказал, побаразаем. Ну ладно. Честный Дэн, он плывет! Он сможет! Что у тебя было? А, ни черта у тебя не было. Жалко, тут нельзя взвести взрывчатку и положить ее в карман кому-нибудь. Ём! Ни хрена себе тут радиации долбит! А, я ничего не вижу. Где костюмы? Вот они. Дайте мне вылезти отсюда, вы! Фух! Это в порядке? Ты себе там ничего лишнего не отрастил? Слушай, я вам скоро сдохнет. Дэн, давай я просто вот, ну, там зайду побыстрее в этот проход и все. Окей? А ты за мной последуешь. Мне как-то не хочется, чтобы ты квест-стартер там сдох. Ага. Типа ты меня уже тут ждешь, да? Ждешь, не дождешься. Так, где наш там дробовик? Hiding something. I'm sure of it. Серьезно, тебе это намекнула дверь? Hey, Dan. Канализационная труба. I'll follow your lead. Хорошо, ну ладно. Допустим. Допустим. По-тихому давай-ка. Мэнни. Я прячусь. Прячусь.
Вы кто? Who are you? I'm asking the questions. Why are you here? Можно заставить? Да, слушайте, работает. Нам нужны ответы, а не насилие. I just want answers about Stockton's caravan. Nothing more. Через харизму прокатит? Харизма прокатила. I'll take care to see Dr. Chambers. She'll know what to do about you. Don't try anything funny. You've been warned. Посмотрим, мы даже провалили вхождение сюда. Охранник комплекса? Что за комплекс? И у нас главное... Заметьте, у нас не отняли оружие. А вы посмотрите, я бы спокойно все перебил бы. Life! Hey, Blight! Torture. They are sick. Just give me the signal. Yes, what is да, it? Да, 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 да. I thought you guys were done with Subject 12. Oh, yes, the interview's over. I'm just reviewing the data on Question 4. It's fascinating, really. Yeah, I'm sure. Certainly. Очень сложно не открыть. Ну, пошли дальше. Чтоб ты ни был. First outsider that's been in here. Не волнуйся, не волнуйся. Я... Ух ты, что у вас там есть? Короче говоря, я тут не задержусь. Ничего не было. Никто ничего не включал. Никто ничего не видел, не так ли? Иди беспалевный. Зовите меня только так. Ты меня закроешь от него, да? Hey, extend the platform. Showed up on our doorstep. What was I supposed to do? Ладно, куда ты там делся-то? А он, наверное, наверх поднялся. Нет, сложный. Значит, закрыто. Охранник комплекса. Ммм. 45-й калибр, да? Ладно, как раз я пока что у них ничего не буду. Хотя было бы интересно так взять, просто их у всех украсть. Что они против нас потом кулаками бегали, махались? Охранник. В таких бронежилетах. Хотя организация у них тут неплохая. Везде пушки, везде охрана. Я думаю, прорываться пришлось бы довольно сложно. Я сам знаю, что тут не место. Ну и сколько мы еще идти так? О, док! Добрый день. Что so the one investigating Stockton's caravan has arrived. Do you even know that his supposed daughter is in all likelihood a synth? No matter. Let me be upfront about this. There are two ways this meeting can end. We come to an agreement, or there's violence. А других вариантов нет. There are no other options. Too much is at stake to allow you to simply leave. Let me pose a question to you. What would you do if your family was destroyed by a synth right in front of you when you were but a child? Would you roll over and accept it? Or would you do something about it? Да что случилось, а? What happened to you? In Diamond City, a lifetime ago. My parents and eight others were massacred by someone. At first, we thought the maniac was human. But that was the day we learned of the Institute's latest creations. The synths.
As long as the Institute walks invisibly amongst us, they strike without warning and control us from the shadows. I've dedicated my life to devising a test to detect these hidden synths, to root them out so they can be extinguished. Isn't that a goal worth fighting for? Окей. Who really knows what the Institute is responsible for? And how do they manage to keep us in the dark? A living synth is indistinguishable from a human by any medical test yet devised. But it turns out psychology can detect a difference. Enter the SAFE test. The test is in its infancy. But through sacrifice and perseverance, our success rate is improving. It sounds like your test may not even work. There is a correlation. We've measured it. We just need more data, more test subjects to narrow it down. Covenant is many things. A refuge for the broken people left in the wake of the Institute's rampages. A place of safety and healing. But most importantly, it is our one chance to end this age of paranoia. I will make you a deal. If you let me dispose of Stockton's synth and continue our work, I'll match whatever reward you were offered. I've had my fill of crazy on this contract. No deal. Fortunate for me, I wasn't talking to you. You side with this nut job, and we're going to have a serious, deadly problem. Are you threatening me, Dan? I have myself a code. That's not always good on my wallet, but it helps me sleep at night. I took this contract, and I will honor it. Even if I have to kill you to do it. Wait. Covenant's a refuge? Over the years, we've recruited like-minded individuals. All of our lives shattered by the Institute. Covenant is primarily about administering and refining the SAFE test. But some consider the humanitarian side equally as important. If you destroy what's left here, their lives will be upended again. Значит, пощадите Эмилию, отказаться и согласиться. Блин, что это за выбор ответов, черт возьми? Сколько раз говорили то, что Bethesda просто-напросто убила диалоги игры. Да и черт и сюжет. Ладно, посмотрим, что значит пощадить Эмилию. Don't kill the girl. Spare her. Impossible. The odds are too great she's an Institute infiltrator. Even if she is an unfortunate victim in this war, sparing her can compromise everything. Ты отказываешься? Sorry. That's a deal I won't accept. Then you'll just have to kill me. Окей. Косы. Ты сама хотела этого, я тебя убил. Дэн, блокируй выходы! Дэн, ты какой-то слишком спокойный. Okay. Серьезно, ты чё, что за херню ты сейчас несешь, а? По-моему, Дэн немного сломался. Гранаты творят чудеса в закрытых помещениях. Да-да-да. Кукуруза? Броня охранника комплекса. Защита от радиации. Ключ комплекса. Да, у нас женщина. Так, что у меня там? Крышки, пистолет. Лабораторный харлат, очки сварщика. Да ты у нас модница была, смотрю. А где у нас та самая, кого у нас было... А, это... Пощадить. Блин, это так спокойно бегает, главное, будто тут сейчас ничего не происходит. А, жесткая раскрашенная металлическая броня для чего? Наверное, это норм. Ну да, на руку. Ура! У нас появилась броня для руки. Поздравляю нас.
Еще немножко, и у нас станет побольше брони. Старец. А что вякает? Доктор ваш сдох уже, знаете. Гранат у меня много. Так, что у нас тут такое? Хранённое сообщение. На грани захвата города. От кого кому Мэнни. До тех пор, пока вся ситуация с честным Дэном не разрешится. Все остальные дела отставить. Операция со Стоктон привлекла слишком много внимания. Мистер Фиджеральд в ярости, что объект 14 захватили настолько близко к Альянсу. Последите, чтобы подобного не повторилось. Такого мнения, наша группа восстановила силы и готова отправиться за синтами. Мы все еще слежим объект Бойд. Ждем приказа. Триада доктора. Так, я и без степени по социал-экономике понимаю, что торговая политика Альянса не жизнеспособна. Как только мы не сможем позволить себе скидки, миссис Фиджеральд повысит цены для достижения самоокупаемости. Денежный оборот замедлится, но Альянс уже посещают не только торговцы. И ответ. Меня беспокоит один из аргументов доктора Роджерса. Альянс приносит убытки с самого момента его открытия. Мы несем серьезные расходы. Одни только ядерные батареи обходятся очень дорого. Припасов, конфискованных у захваченных объектов, недостаточно. Если бы речь шла о настоящем бизнесе, через пару месяцев мы обанкротились бы. Увы. И серьезное опасение. Неужели вы считаете, что подобные вопросы не поднимались раньше? Но ради бога, предлагайте достойную альтернативу. Только учтите следующее. Факт. Нам нужен большой образец данных. Чем больше, тем лучше. Факт. Первое испытание будет эффективнее, если подопытные близки к своей психологической точке отсчета. Факт. Если институт хотя бы заподозрит о нашем существовании, наша миссия закончится до того, как сможет по-настоящему начаться. Альянс был разработан с нуля для привлечения посетителей, и он работает. Наш банк данных увеличивается в геометрической прогрессии, а подопытные проходят испытания в добровольном порядке, ничего не подозревая. Эксперимент остается тайной, будучи у всех на виду. И ответ. Альянс — это ошибка. Я не могу оспорить аргументы доктора Риана с точки зрения терапевтического воздействия на общество, но наша миссия должна быть на первом месте. Мы подвергаем себя настолько серьезному и разнообразному риску, что это просто-напросто глупо. И не стоит бесцеремонно игнорировать мои опасения. Должен быть другой, более здравый способ. Мели, мы открыли еще чуть камеру. И сейчас такая, kill all human. Thank you ever so much. Может, поговорим? Теперь как это слишком тонко? Давайте я убью, а? Дайте в голову стрельню и проверю, не синт ли ты. Я сокрыта крыса, круто. Ну, что скажешь, честно, Дэн? Hey, Dan. So Stockton gets his daughter and we get paid. Not a bad day. What if she's a synth? If even after all they've done to her, they don't know if she's a synth or not, I figure she's human enough. Here's your part of the reward. I'll get my half from Stockton. Been a pleasure. I don't see anything. I did more than half the work on this job. My share should reflect that. There's some truth to that. 60-40 work for you? Да. Еще больше. 60-40, really? Try 90-10. 90-10? Харизма. That's a joke. I risked my life, same as you. 70-30 is my final offer. Еще требую. Харизма. Maybe I should ask for it all. Fine. Харизма. But if you want the other 10%, you better be prepared to fight for it.
Ладно, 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 чувак, я понимаю, что ты меня уже не любишь. Лейла. Hey, Dan. Another day, another job well done. Не знаю, какие-то персонажи, что все картонные, черт возьми. Но харизма на десятку творит просто чудеса. Итак, Лейла, ну что? Запугивание! Покажите, кто здесь главный, наставьте оружие на человека, который меньше вас по уровню, чтобы получить шанс усмирить его. Принять. Если как это будет выглядеть. Теперь вы можете пытаться усмирить выбранные, так, затем на Е, да? Окей, пойдем попробуем. Дэн, ты, кстати говоря, там идешь или как? И что-то есть где-то секретный выход, который мы не знаем. Можете усмирить только цель уровня высшего. Дружелюбные персонажи могут разозлиться и напасть на вас. Ну, как бы дружелюбные персонажи не собираюсь и применять на них убеждение это. Что у них? Кастовые пистолеты были? Бронеохранника шестерку. Кто-то пораскинул. Собой. Блин, да это просто про всех вынес, оказывается. Двухстволок. Ха, слушайте, я ни хрена их тут было, а. А, это мы уже все забрали. Арбуз. Он с собой арбуз таскал. Тошку. Чашку. Тошку и чашку. Давай, патрон для дробовика, двухствольник. И они типа все дружно куда-то пропали? Слушайте, я вот не верю. Сейф, конечно же. Don't do anything stupid. Ау, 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 кто? Слышь ты, выгляни. А, тебе нормально, приятель? Ты поймал за меня коктейль Молотова. Ау! Он мне руку сбил. Don't move. Come back here, damn it. Воу, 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 ясно. Как это идиотизм? Ладно, зажарайте, зажарайте что-нибудь. Готовы завтрак? А, почему бы и нет? Инофасоль? Конечно, смешно выглядит. Так, ладно. Ну, боевой корабль. А, дробовик. Так, где? А, наверху где-то враг. Оп. Don't move. Что, не прокатил, типа? Знаешь, лови. Так, а что у вас тут есть интересного? Закрытый на засов, закрытый с другой стороны. А ты, может, откроешь дверь, а? Охранник. Естественно, нас потерял.
Да, где у нас трупак, вот он валяется, да? Что у тебя было? А, охотничий карабин. Пластиковая тарелка. Слушайте, по крайней мере, у нас нет такой пушки. Блин, они классные, типа, не возвращайся, пожалуйста, не возвращайся. О! Ладно, сам выбрал. Слушайте, это же ведь тот, которого я, по идее, заставил сдаться? Или же... А, нет, тот вон стоит. Блин, может убить его, что ли? Хотя он сдался нам в плен. Ух ты, дверь открыли. Какие хорошие охранники, а. Добрый день. Стрелковый мощный гладкоствольный карабин. Знаете, что это карабин на самом деле? Ой, блин, пластиковую тарелку взял с чаем. Ладно. Интересно, а ножик можно апать? А, к вам приближается сумасшедший техник Волта, кто кричит, ай... я засунул свой квантумный гармонайзер в твою плутоник Кэт, короче говоря, то, что... Тест сейфа. Что вы сделаете? Буду бить его, пока он не упадет. Тестирование объекта 12. Ну-ка, запись. Это раз... А, вот он. So, again, congratulations, you made it onto a baseball team. Which position do you prefer? I've already told you, catcher! Again, which position? Catcher, right? Be the catcher! Why? I don't know, they got the funny... The funny helmets. I saw a picture when I was a kid. Do synths even know the rules of baseball? No, please. I'm not. Just let me. No! Just answer the questions and only the questions. Congratulations, you made it onto a baseball team. Which position do you prefer? Catcher. Да они больные тут были. Все больные просто-напросто. А что у нас тут такое? Терминал кабинета. Последний вопрос. От кого? Исследовательская группа кому? Так, понимаю, что это может показаться безумным, но нам обязательно задавать последний вопрос. Следует признаться, что без ограничения набором вариантов ответа ответы будут более разнообразными, и психологическая реакция будет каждый раз отличаться. Или в этом и есть суть эксперимента? Мы наблюдаем незначительное улучшение точности теста. Говоря откровенно, это улучшение относится к исключительной погрешности. Возможно, пора внести серьезные изменения. Ложный путь. Хочу с вами согласиться, четвертый вопрос всегда был детищем Монтгомери. Я считаю, что четвертый вопрос — это ложный путь. У нас нет монополии на обнаружение синтов. В Содружестве народ постоянно ловит шпионов из-за их несоответствующего поведения и памяти. Вопрос о бейсболе бесспорно вызывает аномальные результаты, но мне кажется, по своей сути они не являются психологическим триггером. Это просто дефект в памяти. Поэтому если мы возложим все свои надежды на четвертый вопрос, достаточно будет одного обновления их мозгов, чтобы нам пришлось начинать все сначала. Знаю, вы не согласны с моим мнением, что ключевым фактором является третий вопрос. Но если применить более сложное наблюдение за испытуемыми, за ЭКГ, расширение зрачков, время реакции,
данные подсознательные реакции скажут нам о многом. Синты не способны по-настоящему чувствовать. Так что повторяю, третий вопрос. И Монтгомери. Чемберс должна понять, что перевод Монтгомери будет ошибкой. Мне все равно, что в Альянсе требуется медицинская помощь. Наш главный ограничивающий фактор не поток испытуемых, проходящих через Альянс, а скорость сбора отрицательных результатов и исследовательские ресурсы. Монтгомери принесет гораздо больше пользы здесь, чем при обследовании мусорщиков. Пожалуйста, поговорите об этом с Чемберс. Ну, ясно. Собственно, тут мы и узнали, как она туда попала, да? Доктор сама. Guess it was nothing. Nice. Печный, вилка. Так, что? Что было? А, мел можно стырить. Так, тут, по-моему, кто-то что-то говорил. Кому-то надо тут замолчать. А? The missions must be. Странно. По-моему, это был тот, кого, собственно, мы... Нихрена, если там оружие подобросили. Заставляю сдаться нам. Но, видимо, он передумал. А, или же, кстати... Не, кстати говоря, по-моему, да, это он был. То есть, ясно, теперь это на скрине, это действует только на какой-то определенный срок. Ладно, давайте, наверное, выдвигаться отсюда, черт возьми. Кто-нибудь еще хочет поиграть в героя? Так, двухстволка опять. Так, что у нас там было базовые? Базовые данные по объекту 12. Where am I? How are the subject's vitals? It's a little unsteady, but within. Who are you? What's? Oh, son of a bitch! Do that! Oh. I will only say this once. Speak only when spoken to. Please continue. The subject is ready for baseline testing. Subject, answer the questions quickly and with what first comes to mind. You're approached by a frenzied scientist who yells, I'm going to put my quantum harmonizer in your photonic resonation chamber. What's your response? Is that... that safe test? Answer the question. Её убьют электричеством. А, вот в сфере проходили. I don't know. I don't know science stuff. I... Ignore him. Ignore him, you say? Oh, fascinating. По-моему, тут просто какой-то хренью занимались. Блин, лимонад я это пить не хочу. Он стрёмный теперь. Ментаты, что у нас вообще есть такого нормального-то пожрать? А, он собачатину. Ух ты, аж обоих. We can do this the easy way. I heard you. Let's just stay calm. А где твоя пушка? Ну, как-то даже так. Гладкоствольный пистолет. Не, на самом деле с Дэном мы бы имели гораздо больше денег, чем с этих. Да и к тому же, блин, мы взялись за работу, за которую надо было... в общем-то, надо было выполнить. Так, по-моему, мы отсюда, да, пришли. И мы ее сделали. Так, надо бы не забыть то, что мы теперь умеем усмирить противников.
и просто-напросто убраться отсюда, потому что нас долбит радиация. Так, ну что у нас получается, задание вы зачищен, да. Так, раздобыть тактильный приот. Ну, блин. Этим заниматься уже не буду, потому что эти квартермейстеры нафиг нам не нужны. Сюжет века, добраться до офис Пайвер. Это мы потом сделаем. С Престоном Гарви, кстати говоря. Гарви. Пошлите поговорим с Гарви. Гарви. Отсюда вот. Посмотрим, что он нам скажет. Химлаборатория. One day, Sanctuary will be a vibrant community. I've seen it. А что ты еще видела? Come back for the site. I need Med X this time. Another cam, another window to look through. Why Med X? It's what the site wants. Med X is a painkiller. Strips away a lot of feeling and lets you float out into the mystery. Мамаш, скажи просто то, что Илюшу парваться. И все. Yeah, here you go. Oh, it just makes everything feel good. Престон, это не понравится. I'm starting to see clearly. You're walking into a sea. But it's not water you're afraid of drowning in. It's something. Invisible. Радиация. Radiant. It burns everything in it. But no, I can feel them. There's people calling out to something, chanting. They can show you the way, but they're so hard to read. Be careful around them, kid. I can't. I almost thought I couldn't breathe there. Heart's beating like no tomorrow. Gonna need to rest. Ты знаешь, матушка, по-моему, ты скоро сдохнешь у нас таким темпом. Кстати, я не помню, это была мастерская по оружию или же нет. Так. Идем с Нигра, о котором надо было поговорить, вон он будет. Это у нас мастерская для брони. Nothing I hate more than raider scumbags. If you run into any, put a few down for me. Так, идем вход в дом, блин. Так, вход в дом у нас. А, вот все оружейный верстак. Так, поставить пулемет, вот этот, вот этот. Что мы вообще можем такое сделать сейчас? По-моему, мы ни черта не можем сделать уже. У нас все, в общем-то, апнутое. Нам нужно для этого качать навык. Things are tough now, but they'll get better. I took care of the raiders that were harassing that settlement you sent me to. The people there have decided to join our cause. That's great news. One day, we'll be strong enough to drive that scum out of the Commonwealth for good. As usual. I've got something else for you to look into. I've got something a bit different for you. Our scouts have found a promising spot for a new settlement. The trouble is that some kind of vicious beasts are lairing there. Once you clear it out, set up a radio beacon to let settlers know about it. Before you know it, we'll have a thriving new farm instead of wasteland. We'll take back the Commonwealth, one piece at a time. Да. Знаешь, Гарви, мне как-то не хочется выполнить твои задания. Тем более, что ты Гарви. А Гарри все умирает. Мы знаем, ребят. Если еще со мной не хочешь торговать. Ты сам просила? Никто же этого не видел. Престон, это взбесило! Да и наплевать мне этого на Престона. Так, не у нас там мастерская для брони.
Так. Покрашенный, натянутый. Что значит натянутый? Уменьшение дополнительного урона в ближнем бою при блокировании. А сколько у нас стоит тогда прикарманный? Нам нужна кожа. Черт. Крашеный металл, кстати говоря, можно броню улучшить. Повышает сопротивление к энергии и урону. К сожалению, визуально она не изменяется. Так, ну и что, собственно, ребят? Где мы с вами еще не были? Монтиори Плаза. Даймонд Сити, блин, столько заданий, боевая зона какая-то. Ох, я не знаю, на самом деле, чем заняться, но, собственно, этим мы займемся, ребят, уже в следующей серии, наверное. Даже в следующий стрим прохождения, черт возьми. Потому что, я думаю, когда вы увидите эту серию, у меня уже будет последний день работы, и вскоре мне будет ждать отпуск, черт возьми. А отпуск — это значит стримы, ребят. Может быть, даже у нас будет один full day стрим, то есть с 9 до 6 вечера, без перерыва. Ну а пока что, с вами, в общем-то, был Хэдди. Так что ставьте лайки, подписывайтесь, зовите друзей, комментируйте видео и рассказывайте друзьям о нашем канале. Ну а пока что, всем пока, до новых внестримовых серий и до новых прыгов. Удачи вам, ребят. Пока.